Привет, друзья! Вы на канале Фактограф. Каждый из нас слышал о супергероях. Но знаете ли вы, что они существуют и в реальной жизни? Конечно, вряд ли вы встретите Бэтмена или Супермена в ближайшем магазине за углом. Но в нашем видео вы увидите реальных людей, обладающих удивительными способностями. Мы покажем вам мужчину, который съел самолет, резинового мальчика, короля пыток и человека-магнита. Вы познакомитесь с таинственным заклинателем пчел, женщиной, которая помнит все, мужчиной с остальными челюстями и другими людьми со сверхспособностями. Встречайте топ-13 феноменов среди нас. Запасайтесь попкорном, садитесь поудобнее и поехали! Тхайн Гок – вечно бодрствующий человек. Обычный вьетнамский крестьянин прославился тем, что он уже более 40 лет не погружался в сон. Началось все с того, что в далеком 1973 году Тхай перенес страшную лихорадку. Ему было очень плохо, он не мог ни спать, ни есть. Мужчина выздоровел, но бессонница осталась. Тхайн Гок множество раз пытался перехитрить природу, но безрезультатно. Ни дикая усталость после тяжелого трудового дня, ни лекарства, ни алкоголь не помогли ему уснуть. Что самое удивительное, он полностью здоров. Свои бессонные ночи Нгок занимает работой на ферме, хотя есть предположение, что мужчина все-таки может ощутить микросон на пару минут или секунд, но не замечает этого. Стивен Уилтшир – живая камера. В 3 года мальчику поставили диагноз аутизм. До 9 лет он не владел речью, но при этом обладал сверхспособностями, фотографической памятью и талантом художника. Пока ребенок не умел говорить, он выражал свои мысли с помощью рисунков. Практически все свободное время Стивен рисовал и продолжил этим заниматься в зрелом возрасте. Его пейзажи настолько детальны, что напоминают географические карты. Это кажется необъяснимым парадоксом. Сегодня работы художника ценятся во всем мире. В его арсенале есть панорамы самых больших городов планеты, воссозданные на 5 и даже 10-метровых полотнах. Стивену достаточно один раз пролететь на вертолете над городом, и он воспроизведет его на бумаге с точностью до миллиметра. Радха Кришнан Велю – зубной король. Уроженец Малайзии получил свое прозвище за невероятно крепкие зубы. Сложно поверить, но этот мужчина способен перетащить собственными зубами состав из нескольких вагонов. В 2007 году, накануне 50-й годовщины Дня независимости Малайзии, он поставил мировой рекорд. Радха Кришнан протянул зубами поезд 6 вагонами весом в 297 тонн. Его стальные челюсти сдвинули тяжелую конструкцию на 2,8 метра. Но в чем секрет невероятной суперсилы? Сам Радха Кришнан считает, что ему помогают регулярные занятия спортом, медитация и специальные упражнения для челюстей. Кроме того, зубной король утверждает, что раскрыл свой дар в 14 лет благодаря обучению у индийского гуру. Норман Гэри – заклинатель пчел. Уже полвека 77-летний профессор Калифорнийского университета дрессирует насекомых. Но то, что у него выходит с ними сделать, поражает до мурашек. Американец может удержать на своем теле до 100 тысяч пчел и при этом остаться неужаленным. Пенсионер не боится проворачивать такой трюк, ведь он научился полностью контролировать насекомых. Также под управлением Нормана пчела может проползти определенное расстояние, затем развернуться на 90 градусов и продолжить путь. На вопрос, сколько укусов пришлось перенести в ходе тренировок, профессор, улыбаясь, отвечает – около 75 тысяч. Благодаря своим талантам Норман Гэри стал звездой американского телевидения. Он принимал участие в проектах на Animal Planet, BBC и в некоторых сериалах. Мишель Латито – человек, который съел самолет. Знаменитый французский артист прославился тем, что мог съесть буквально все. Его таки назвали «Месье Всеядный». В период с 1959 по 1997 год он буквально поглотил около 9 тонн металла. Впервые Мишель съел стеклянный стакан в 9 лет, чтобы произвести впечатление на своих сверстников. Позже он попробовал железо и даже не почувствовал себя плохо. Так Мишель начал выступать, поедая на публике несъедобные предметы. В его меню входили велосипеды, телевизоры, тележки из супермаркета, а также резина, стекло и пластмасса. Он резал их на мелкие кусочки, поливал маслом, проглатывал и запивал водой. За 2 года Латито съел целый самолет Cessna 150 и попал в книгу рекордов Гиннесса. Весь секрет феномена всеядного француза состоял в том, что стенки его желудка и кишечника были вдвое толще, чем у обычного человека. Скончался Мишель в 2007 году по естественным причинам. Вим Хоф –
Человек льда. Если вы слышали о снежном человеке, то понимаете, что это, скорее всего, выдумка. Но вот ледяной человек реально существует. Голландский экстремал Вим Хоф имеет крайне морозоустойчивое тело. Ему не страшны низкие температуры. Мужчина установил мировой рекорд по длительности пребывания в наполненной льдом ванне, просидев там 1 час 52 минуты. Обычный человек способен выдержать такое купание не более 20 минут. Всего на счету Хофа более 20 рекордов, связанных с воздействием холода. Вот еще несколько из них. Голландец проплыл около минуты под льдом замерзшего озера, взобрался на вершину горы Килиманджаро в одних шортах, пробежал марафон босиком по льду. Вим Хоф открыл в себе суперустойчивость к холоду еще в 17-летнем возрасте. С тех пор он круглосуточно тренирует свое тело и практикует особую методику дыхания. Это помогает его организму выдерживать экстремальные температуры. Тим Кридланд, король пыток. Этот мужчина уже несколько десятилетий зарабатывает на жизнь тем, что пытает себя перед толпой зрителей. Американец демонстрирует публике свою уникальную способность, исключительную терпимость к боли. На сцене Тим лежит на гвоздях, глотает огонь и мечи, держит голыми руками раскаленные предметы, пронзает свое тело различными острыми предметами. Наиболее зрелищный номер короля пыток – протыкание горла железным штырем. Чтобы не нанести себе фатального вреда, Тим тщательно изучил анатомию и только потом начал выполнять опасные трюки. Научные исследования показали, что Тим Кридланд обладает более высоким болевым порогом, чем среднестатистический человек. Сам же артист утверждает, что научился контролировать процесс боли, убедив себя, что ее просто нет. Джасприт Сингх Калра – резиновый мальчик. Такое впечатление, что у этого удивительно гибкого индийского парня совсем нет костей и суставов. Он вытворяет настолько уму непостижимые вещи, что его тело действительно кажется резиновым. Повернуть голову почти на 180 градусов и при этом не почувствовать боли? Легко. И это лишь один из немногих трюков, которые может провернуть этот гибкий парень. Гуттаперчивость или излишнюю гибкость Джасприт начал проявлять почти с самого рождения. Все дело в том, что мальчик является носителем редкого синдрома Эйлерса-Данлоса. В его организме не хватает соединительной ткани, мягкого скелета, что стало причиной гиперподвижности суставов. К сожалению, природой не предусмотрен такой размах движений. Чтобы избежать проблем со здоровьем, врачи рекомендуют таким гибким людям умеренно распределять физические нагрузки. Лив Тоулин – человек-магнит. Реальный человек с нереальной способностью притягивать к себе металлические предметы. В общей сложности этот малазийский супергерой может удерживать на своем теле 36 килограммов металла. Несколько лет назад Лив сделал нечто фантастическое. На металлической цепи, которая примагнитилась к нему, он протянул за собой целый автомобиль. Ученые долго не могли найти объяснение этому феномену, ведь кожа человека-магнита ничем не отличается от других людей. Позже исследователи из Малазийского технологического университета выяснили, что кожа Лив Тоулина обладает уникальным липким свойством. Так предметы словно под воздействием магнитного поля притягиваются к телу. Кроме того, подобная способность передалась детям и внукам мужчины-магнита, и они также могут удивлять публику. Дин Карназес – непревзойденный сверхмарафонец. Дин Карназес – легендарный американский бегун на ультрадлинные дистанции. Этот мужчина – необъяснимый феномен в мире бега, способный впечатлить самого заядлого скептика. Супермарафонец выглядит как обычный человек, но уровень его выносливости настолько высок, что он может бежать без остановки. Если в процессе бега кто-то будет поить водой и подкармливать спортсмена, то его забег будет длиться бесконечно. Задатки необычных способностей проявлялись у Дина еще в школе, но до 30 лет он не придавал этому значения. Будучи уже в зрелом возрасте, мужчина решил изменить жизнь и начать бегать. В 2005 году он поразил всех. Сверхмарафонец пробежал 560 километров за 80 часов и 44 минуты. Все это время он не спал и не отдыхал. Уже в 2006 году в возрасте 44 лет Дин установил новый рекорд. Пробежал 50 марафонов в 50 штатах за 50 дней подряд. Сейчас Дину 60 лет, и он продолжает бегать.
Джина Мартина – человек-наковальня. Американский профессиональный рестлер и силач Джина Мартина обладает самым прочным черепом в мире. За свою суперспособность ломать головой твердые предметы он получил прозвище «Человек-наковальня». На потеху публики мужчина раскалывает об свой череп бейсбольные биты и бетонные блоки, гнет железные прутья и стальные гвозди. Поймать головой шар для боулинга, сброшенный с 5-метровой высоты, и остаться целым? Для Джина это не проблема. На своих шоу он шокирует и развлекает зрителей трюками, которые бы не пережил обычный человек. Магнитно-резонансное исследование показало, что своей суперсилой Джина обязан сверхпрочному черепу. Его толщина составляет 16 мм, что в 2,3 раза больше нормы. Джилл Прайс – женщина, которая не умеет забывать. Назовите этой женщине рандомную дату из ее жизни, и она, не задумываясь, подробно опишет этот день. Американка Джилл Прайс – первый в мире человек, которому был поставлен диагноз гипертимизия. Это не страшное заболевание, а синдром, характеризующийся превосходной автобиографической памятью. С тех пор, как Джилл исполнилось 12 лет, она помнит каждое событие в своей жизни в хронологическом порядке. Сама Джилл считает такой дар проклятием, ведь бесконечный поток воспоминаний чудовищно выматывает и отрывает от реальной жизни. Сегодня всего 60 человек во всем мире живут с гипертимизией. Именно случай Джилл Прайс вдохновил ученых на исследование этого синдрома. В 2008 году она стала соавтором книги «Женщина, которая не может забыть». Джилл приобрела международную популярность и стала помогать людям справиться с этим заболеванием. Радж Нохан Наир – электрочеловек. Внешне этот мужчина не похож на супергероя, но его тело способно на невероятные вещи. Радж может выдержать сильнейший электрический заряд до 10 ампер и при этом остаться невредимым. В то время как ток величиной лишь в несколько десятков миллиампер для большинства людей является смертельным. Электрочеловек может спокойно поднести оголенный провод к любой части тела и пропустить ток через себя. При этом может возникнуть лишь единственный побочный эффект – минутное ослепление. Но как Радж обнаружил свою сверхспособность? Когда мальчику было 7 лет, умерла его мама. Убитый горем ребенок решил совершить самоубийство. Он залез в трансформаторную будку и схватил провод под напряжением. Но ничего не случилось. Оказалось, что сопротивление току у него в 10 раз больше, чем у обычного человека. И благодаря своему иммунитету к электричеству Радж Махар Наир получил мировую известность. Все эти суперлюди не борются со злом, не спасают мир, но помогают нам поверить в чудеса. Демонстрация таких способностей вызывает восторг и заставляет задуматься, что человеческое тело способно на фантастические вещи. На этом все, друзья. Делитесь в комментариях, встречали ли вы когда-то людей с необычными способностями в реальной жизни.